Послушай, Корни, Шипчик плохого не посоветует. Сними ты эту дурацкую шляпу. Ну что ты прицепился к моей шляпе? Это шляпа, наша фамильная гордость. Мне ее дедуля подарил. Почему же тогда шляпа выглядит старше твоего дедули? Потому что ему подарил эту его дед, а его деду... Послушай, Корни, такие шляпы сейчас никто не носит. Ни одна девчонка не подойдет тебе, если ты будешь ходить в этом старье. И ко мне заодно. А над чем вы смеетесь? Расскажите мне тоже. Они смеются над твоей шляпой. И чего тут смешного? Корни недавно в нашем городе, и он пока не знает, как здесь принято одеваться. А вы смеетесь, как дурачки. Лучше бы поздоровались с ним. Привет, Корни! Я Кальвин Отличник, только списывать не дам. Очень приятно, Корни. Я Мямлик, люблю приключения и путешествия. Смотри по телевизору. Корни, очень приятно. Здорово, приятель! Тебе нравится диджей Фантон Батон? Ну, пожалуй, нравится. Я и есть диджей Брок Фантон Батон. Привет, Корни, я Бутер. Я Джемма. Рад знакомству. Бутер и Джемма. Привет, Корни. Очень приятно, Корни. Что-то не так? Кстати, Корни, ты не забыл про школьную дискотеку? С кем ты будешь танцевать? То есть я должен танцевать с девочкой? Ну, мне некого пригласить. Так постарайся найти себе пару. Вон, Корни, смотри. Видишь, как Мямлик старается? Счастливая горошина. Ого, смотрите, даже наш зануда Кальвин подобрал себе пару. Счастливый Кальвин. Вот бы и мне такого диско-робота. Шипчик, Томми, а вы нашли себе пару? Для меня это не проблема. У меня-то будет пара. И кто же это будет? А это секрет. Угу. Послушайте, а что, если вам танцевать друг с другом? Так, Корни, давай-ка сначала разберемся с тобой. Во-первых, долой эту ужасную Ты шляпу. что? Во-вторых, тебе просто необходима жвачка. Тогда у тебя появится городской жвачный акцент. Почему ты перестал жевать? И в-третьих, очень важная деталь. Повторяй за мной, Корни. Нет столько приглашений на дискотеку. Даже не знаю, кого бы выбрать. Выбирать того, кто выше тебя. Уж поверь мне. Девочки, выручайте, мне нечего надеть. У Фасольки много красивых лосин. Фасолька, ты вообще нас слушаешь? Ведь это очень важный разговор. Что? Ну да. Корни, а почему бы тебе не пригласить Фасоль? Томми, ты что? Она ни за что не согласится со мной танцевать. А мне кажется, она бы была не против. Боюсь, у меня ничего не получится. Просто подойди к ней и пригласи на Да танец. это пара пустяков. Я так 100 раз делал. Да, вы правы, я попробую. Похоже, я опоздал. Как дела, Корни? Я хочу пригласить тебя пригласить тебя. Эй, ты, кукурузная башка! Куда это ты хочешь пригласить посольку? Она моя! Твоя? Я ничья. Кисляк. Кисляк, пора тебе научиться разговаривать вежливо, а то ты рискуешь остаться один. Ну уж тебя, толстые помидорины, я точно не приглашу на танец. Понятно? Эй ты, кисляк, не обижай моих друзей. А ты, желтопупырчатый, мне не указывай! Я еще с тобою! Вот что значит газированная сила. Хорошо, мы проучили этого кисляка. Да, только я так и не пригласил Фасольку на танец. Вы еще пожалеете! Ох, как пожалеете! Ай-яй-яй! Ай, моя нога! Ой-ой-ой! Один супер-дупер-гипер-виташейк! Пойми, Корни, пригласить Фасольку на танцы — это легко. Да я, бывало, десяток девчонок за вечер танцевать выводил. Могу поделиться с тобой своим опытом. Да, Шипчик, я тебя внимательно слушаю. Первое и главное, будь крутым парнем. Эй, детка, может, потусим сегодня, а? Корни, не слушай ты его. Хочешь понравиться девушке, просто похвали ее прическу. Не слушай, Томми. Главное — быть крутым. Хвали прическу. Крутым. Прическа. Будь крутым, я сказал. Прическа. Крутым. Прическа. Будь крутым. Крутым. Я сказала прическа. Быть крутым. Неплохо, только не хватает немного ванили. Отпусти, кому сказано. Ну что, где теперь твоя крутизна, Шипчик? Привет, дорогие мои. О чем беседуете? Привет, мамуля. Мы тут учим Корни, как правильно пригласить Фасольку на танец. Чтобы завоевать сердце девушки, надо подарить ей букет цветов. Чтобы покорить девушку, надо купить ей двойной густой дупер-пупер-виташейк. И она твоя навеки. А вот и Фасолька. Корни, помни, девушкам нравятся крутые парни.
Двойной шейк. Не забывай про цветы. Так, прическа, шейк, цветы. Спасибо. Ты можешь с нами присесть. Этот двойной, густой, дупер-пупер вита-шейк я принес тебе. Спасибо, Корни. Очень приятно. Я тебе покажу, как уводить чужих девушек, деревенщина. Этот двойной густой дупер-пупер вита-шейк очень вкусный. Что? Как я мог так ошибиться? Ой. Штраф за нелегальное сидение под столом и нападение на офицера полиции. Быть крутым. Корни, было здорово. Моя школа. Ладно, Корни, мне пора бежать. Фасолька, я провожу тебя. Спасибо. Ух ты, какие красивые. Ну, сейчас я не промахнусь, кукурузная ты башка. Вот это да! Наши деревенские кони никогда себя так не О ведут. нет, мой байк, мой малыш. Ах ты, пупырчатый гаденыш. Ты мне ответишь за все. Извините, господин Жокей, но похоже вы ошиблись. Мало того, что ты трус, ты еще обзываешь меня Жокеем. Не смейте называть меня трусом! Я вас не боюсь! Ну, возможно, немного. А ну-ка, зачем подбил байк болтуна? Я не трогал эту штуковину, а только любовался ею. Кроме этого початка тут никого не было. Да не трогали мы ваши драндулеты. Братва, похоже, этой мелюзге пора преподать урок вежливости. Приступим. Отстаньте от нас. Эй, он увел мой байк! Хватайте его! Чего стоите? Но я еще не поменял в нем тормоза. Да нам не нужны тормоза! Тормоза придумали трусы! Нас не остановить! Корни, это так весело. Держись! За нами погоня! Я не знаю, как остановить эту штуку! Попробуй нажать вот сюда. Ой, Я бы хотел пригласить тебя на... ты бы хотел пригласить меня на дискотеку, да? Ура! Корни, я согласна. Мне еще ни с кем не было так весело, как с тобой. Ура! Эти несносные школьники не дают честному полицейскому победу. Так для всех штрафов не хватит. Тормози! Я думал, вы крутые парни, а вы позволяете деревенским стручкам насмехаться над собой. Жаль, что мы не крутые парни. Мы ни на что не годные рыжие клоуны. Молчать! Пухлый! Мы и есть крутые парни! Банда бешеных байкеров! Да мы доберемся до этого наглеца! Я лично раскатаю его в кукурузную лепешку! А хотите, я скажу вам, где его можно найти? Чики крутой. Газированный, ледяной. Томми, смотри, как я научил Корни танцевать. Если фасолька это увидит, она скорее решит, что он сошел с ума. Корни, к любому танцу нужно сначала подобрать правильный прикид. Это безнадежно. Вам необходима помощь профессионала, молодой человек. Добрый день, мадам Рокфор. Мы тут пытались приодеть Корни для школьной дискотеки. Пожалуй, я смогу вам помочь. Нужно поработать не только над вашим костюмом, но и над манерами. Да, Корни меня пригласит. Добрый вечер, госпожа Фасолька. Не изволите ли вы составить мне пару на сегодняшнем балу? Извините, но мы с вами не знакомы. Это же я, ваш кавалер Корни. Корни? Но... Идемте, Фасолька, нас ждет прекрасный вечер. Банки, бутылки, канистры, картошки, овощи и фрукты. Собирайтесь скорей. Ходите сами, ходите друзей. Пам-парам-пам. Корни, а тебе не кажется, что мы танцуем не в ритм? Вальс – это искусство выражения эмоций в танце. Шипчик, что мы наделали? По-моему, мадам Рокфор немного перестаралась. Ну вот мы с тобой и встретились, пупырчатые. Но что заставило вас искать меня? Пацаны, послушайте, как он говорит. Что это вы тут хулиганите? Сию минуту уезжайте! Я предлагаю сесть за стол переговоров. Вечеринка закрыта! Все свободны! Корни, ну сделай что-нибудь! Ты должен спасти нашу вечеринку! Конечно, я помогу. Но решение столь сложной проблемы требует серьезного анализа причин. Корни, да что с тобой? Я тебя не узнаю! Люблю смотреть, как большие и сильные бьют маленьких и слабых.
Можно выбрать дуэль на шпагах. Или вы предпочитаете читать стихи? Отпусти, Корни! Болтун! Хватай эту девчонку! Можно еще бег на перегонки или сыграть в гольф. Корни, помоги! Помоги мне! Помоги! Корни, что же нам делать? Не беспокойся, Томми. Ты не забыла, что я паренек из деревни, и я не знаю ваших городских правил. Врубай, Брок! Отличная идея! Даю наспор! Вы еще никогда не видели такого зажигательного танца! Эй, Пухлый, что ты дрыгаешься, как школьник? Не позорься. Ребят, что с вами? Мы же хотели... Можно тебя пригласить на танец? Мне никогда не было так весело. Я всю жизнь хотел танцевать, как мой папаша. Вот такого парня я искала. Стойте! Я зачем вас позвал сюда? Танцевать? Вы должны были растоптать этого желтопузого выскочку! Я что, зря прострелил ваш мотоцикл? Ах, вот оно что! Вот все и прояснилось. Чего бы ты этим не добивался, так ты друзей не найдешь. Я уверен, здесь с тобой никто танцевать не захочет. Кисляк, постой! Не нужно уходить! Каждый может ошибиться. Надо учиться прощать. Ну я ж тебя подставил, Корни. Забудем все наши обиды. Пошли танцевать. Корни, ты правильно поступил, что простил Кисляка. И ты спас наш вечер. Корни, извини, мы с ребятами зря погорячились. Да все путем, забудь. А ты отличный парень. Благодаря тебе мы нашли новых друзей. Корни, молодец! Вот это был танец! Да, ерунда. Мы с ребятами в деревне любили плясать. Простите, что не выучил никаких городских танцев. Наверное, я еще не вполне стал горожанином. Знаешь, мне такой Корни нравится гораздо больше, чем манерный пижон в цилиндре и фраке. А сейчас самый зажигательный танец сегодняшнего вечера. Танец Корни!